Старшеклассники школы номер 1 вышли в полном составе. Старейшая школа города несколько выпусков в годы войны отправила на фронт со школьной скамьи. В память о своих погибших сверстниках сегодня ребята сажают сеянцы сосны. Вы знаете, все, кто приезжает в нашу Дубну, все просто восхищаются, что в нашем городе, да, и вдруг посреди этого города есть целый лес. Елки, сосны. Знаете, когда к нам приехал хор из Прибалтики, к нам в гостях, он говорит: у вас здесь курорт? Я говорю: да, у нас здесь курорт. Елки небольшие, но уже крепкие 5-7-летки. Сосны совсем маленькие сеянцы. Они неприхотливы, привычны для северного Подмосковья, хорошо приживаются в нашем климате.